thank you Субтитры сделал DimaTorzok

Да. Слушайте, э, сейчас очень сложный период для Украины. Нужно ли вот такие мероприятия? Как вы очень. Очень. очень, очень. Да, детки да. есть меньше, есть постаршие, которые понимают, что делается. Не да. нужно какое-то развлечение от людей. <свят> Потому что они, э, общество их нагружает своими проблемами. а это дети, в первую очередь. И им нужен без э, хороших эмоций потому что если все время человек говорит, что вот у нас плохо, все плохо, плохо, он, да, <связать> <там всё> <связать> ну, там, все плохо, должно быть что-то, какой-то лучший свет, который который говорит, что вот, прекрасно, вот, красиво, вот, посмотрите, а вот нужно пытаться, это уже короче. Спасибо огромное. А Я пытаюсь, я вам понравилась сегодняшняя прогулка на катере? Да. А... Очень а, А как часто вы катаетесь на катере? Раз в год. А как вы считаете, нужно такие акции почаще проводить? Вам понравилось на да, сегодняшний Спасибо, безусловно. У нас просто дебют сегодня на катере вообще лояж. Поэтому безусловно. Мне понравилось, Дуся? Класс. Вика Расскажи, что тебе сегодня нравится <свес> <что> <свес> <что> <свес> а <что> <свес> Я Хотела бы ты впереди, что ты на речке А <свес> правда? Тебе не страшно кататься на речке? А чому подобається? Маху. Ще він великі краси. Ребята, а ви уток щитаєте? Вам сподобалося чи ні? А що саме сподобалось? Подобалось катати, показ, сподобалось спілкуватися з кусами. А як ви вважаєте? Чи потрібні взагалі такі заходи? я знаю, что вы были организатором сегодняшней встречи. Вот. Хотелось бы узнать, как часто вы проводите такие мероприятия и насколько они необходимы? Мы уже 12 лет проводим это мероприятие, которое называется «Спив причетность». То есть это участие каждого человека в жизни другого человека. Мы здесь объединяем усилия и бизнеса, это спонсоры. И мискарада Рада и люди, которые заботятся о детях и семьях нашего города, общественные организации здесь присутствуют, которые занимаются людьми с инвалидностью. Мы объединяем усилия всех ради помощи каждому человеку. Хочу сказать, что в нашей стране очень сейчас тяжелая обстановка, и все сосредоточено для победы. Но остается тыл не можем оставлять без участия каждого ребенка, каждую семью, которая просит нашего участия и нашей помощи. Я думаю, от того, чем мы будем больше объединяться и делать больше усилий в помощи конкретным людям, тем мы сильнее станем. Потому что свобода наша – это прежде всего ответственность. Ответственность. Я разделяю так понимание свободы. Хочу сказать сегодня у нас присутствуют семьи, которые в наше время взяли детей из интернатов и помогают им вырасти в этой жизни, помогают им э, понять то, что в жизни есть добро и участие, любовь. А здесь э, дети, которые э, с инвалидностью которым трудно передвигаться, потому что они в инвалидных колясках. Но они дети и молодежь, которые рядом с нами и которая должна быть равной в получении помощи государства и участия каждого жителя нашего города. Здесь также семьи, которые сейчас могли уехать с тех территорий, где очень неспокойно. И мы окутываем их теплом, добротой, и показываем, как в нашем городе прекрасно и уютно, и помогаем им адаптироваться в нашем городе. Здесь также семьи, которым нужно помогать. Они сами не справятся, просто у них не хватит ни ресурсов, ни энергии для того, чтобы справиться с той ситуацией, в которой находится сейчас общество. Это семьи, которые у нас находятся под сопровождением. В общем, здесь разные семьи. Здесь э, все, э, кто смогли приехать и прийти на нашу акцию, мы приглашали 200 человек и благодаря нашим спонсорам, это четыре сезона Сидорову Василию Петровичу, а также участие Хоменко Александра Николаевича, директора теплоходов. Обязательно это городской наш совет, который все вместе организовали вот это удивительное путешествие, где мы, мы вместе, мы общаемся помогаем друг